3. Лариса Полина. Скопинский район, Рязанская область, село Казинка. О, край ты мой приветный! Леса, поля, луга, под небом чистым, светлым, в полях стоят стога. Цветочные полянки растянулись ковром, а ноченькой смуглянкой все звезды серебром. В родном селе Казинки мне дышится легко. Люблю я пить из крынки парное молоко. Здесь зов кукушки слышен, и поутру в росе наш сад из белых вишен стоит во всей красе. В зеркальном отражении ракиты у пруда, с каким же наслаждением я прихожу сюда. И слышится повсюду здесь щебетанье птиц. Вовек я не забуду простые взгляды лиц. Уходят наши предки с годами в мир иной, и нет уж той соседки, чей домик за стеной. Стоишь ты на пригорке, забытая земля, где рев коров на зорьке не вспаханы поля. Сельчане, приезжайте в свой отчий дом родной и землю возрождайте в Казинке, дорогой.